Здравствуйте, дорогие ребята! Вы на канале Ника ТВ. Меня зовут Вероника. Всем привет! Сегодня я снимаю вторую часть видео "Моя косметика". Сегодня я буду показывать, как и в первой части, только помады. Я их посчитала и у меня их всего пять. Тут есть помады разных типов. Тут есть помады, которые э, придают объема губам, которые их смягчают, которые делают их более пышнее, которые, которые не дают им трескаться и которые их красят. У меня эти пять помад разной консистенции, и я буду их пробовать. Ну и что ж, погнали. Первую помаду я, пожалуй, не знаю какую, но сначала я вам покажу эти помады. Ну что ж. Давайте начнем. Первая помада это вот такая. Бабулипс. Какая? Какая-то. Ну, короче, я не буду читать. Она вот такая малиновая. Я вам потом буду говорить, что она делает с моими губами. Вот такая была. На втором месте вот такая жидкая помада, я надеюсь все вот эту фирму знают маленькая фея, она очень популярна в мире, вот так она такая пахнет э, каким-то пирожным. Вторая это вот такая помада, она пахнет кока-колой, вот такая очень интересная помадка. Кстати, некоторые помады у меня используют. Четвертая помада. Это такая тоже известная фирма э, в стране. Принцесса. Вот э, тоже очень классная помада. Омолаживает губки. Пахнет персиком. Э, на, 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 запах она очень... Э, на запах она очень прикольная, но потом мы попробуем, такая она по консистенции, и тоже очень вкусно пахнет. Дальше. Вот такая идет помада Невея. Вот тоже очень популярная, популярная помада э, в стране. В мире. Она вот такая прозрачная, без ничего. Вот такая классная. Но я буду все помады пробовать на своих губах. Ну и что ж. Сейчас вы увидели все помады. И сейчас я буду считать считалочкой, какую же помаду выбрать. Ехал Лунтик на тележке, раздавал у темно-орешки, каму-два, каму-три, выходи из круготы. Начнем мы с этой помады. Помада «Принцесса» фирмы «Принцесса». Ну, и сейчас мы будем пробовать. Остальные помады мы откроем в сторонку. У нее такой колпачок вкусный. И из колпачка можно понюхать, э -э как она пахнет. Тут два вкуса есть, как она пахнет. Персиком чем-то намекает и вот кока-колой. Вот такая, э типа оранжевая, какая-то беженькая. Сейчас Ну что, я могу сказать на эту помаду. Она очень хорошо омолаживает губки, делает их такими привлекательными. Ну, я из 100 ставлю эту помаду. 100, 100, 100, 100, 100 ставлю ей то вы представляете, я и 100 ставлю. Потому что она очень хорошо омолаживает губки, вкусно пахнет, м -м, придает им объема, очень красивая, смягчает их. Э и поехали дальше. Я свои другие помады пододвигаю к себе. Камеру ставлю, чтобы вам было видно помады и, и считаю считалочкой. Сидел петух на лавочке, считал свои булавочки. Раз, два, три. Это верно будешь ты. Ну и что ж, из всех помад считалочка попала на вот такую помаду «Маленькая фея». Так, я вам вверх ногами показываю. Вот «Маленькая фея». Сейчас мы будем красить. Помаду стерли давно. Сейчас будем красить. Ну, что я хочу сказать на эту помаду. Она очень вкусно пахнет. Э, придает губам объема. Очень классная. Но я из 100% ставлю этой помаде 90%. Потому что эта помада не такая уж и хорошая, но и не такая уж и плохая. Ну что ж, подойдем наши последние три помады. Ставлю камеру, чтобы вам было видно. И считаю считалочкой. Ехал нынчик на тележке и раздавал на тему орешки. Каму два, каму три, выходи из круготы. У нас попала на вот такую помаду, а остальные последние помады, две, мы отодвигаем в сторонку. Ну и что ж, берем нашу помаду и красим. Наши, пома... помады уже давно стерты из губ. пересыпаем. Да, вы не обращайте внимания, что я так странно крашу губы вот так, а не вот так. Потому что тут у меня стол и неудобно. Ну что, я хочу сказать этой помаде. Она очень отлично э, увлажняет губы, придает э, объема губам э, и э, и красит губы. Такой малиновый оттенок, розовенький. И из 100% я этой помаде ставлю 100%. Ну и что ж, начнем дальше для наших помад выбирать. Какая же помада нам на этот раз попадется? Я Лунтик на тележке раздавал. эти орешки, кама-два, кама-три. Выходи из круготы. Нам попала на вот такую помаду. Ну, сейчас мы будем пробовать. Что я могу сказать на эту помаду? Она очень хорошо увлажняет губки. Ну и при этом объема, как и все остальные наши четыре помады, которые мы уже использовали. Ну и присыпаем к следующей помаде. Это последняя помада, так что считалочку можно выбросить в сторону, потому что она нам не надо. Эта помада вот такая. Она прозрачная по консистенции. Она очень хорошо увлажняет губки. Совершенно, когда так на пальце накрасть, она вообще не липкая, ничего не противная и даже немного приятненькая. Ну что ж, красиво. Ну, и что хочется сказать вот этой помаде. Я ей поставлю 100 баллов, даже может и не 100, а может и самое большое число, ну стоит, это не самое большое, наверное, тысячу я поставлю, потому что она самая, самая, самая из вот этих помад, она самая, самая хорошая из вот этих всех помад, которые мы попробовали с вами в этом видео. Ну и, наконец, дорогие друзья, к сожалению, это видео подходит к концу. Кому понравилось это видео, ставьте лайки, кому нет, дизлайки, подписывайтесь на мой канал кнопочка вот там внизу. Не забывайте нажать на колокольчик, чтобы получать уведомления о моих новых видео на моем канале. Не забывайте, что мой канал называется Ника ТВ. И всем пока-пока! С Новым Годом!